Всех приветствую. Собрали для вас крутой комплект на одном усилителе. Это будет у нас MFA 5.1000, пятиканальный усилитель. Пойдет поканально на динамике MM60L на передние и задние двери. Также MT15 Neo будут у нас играть от головы. Ставим проставочные кольца для установки данных динамиков. Также крутой медный комплект от Machete. Это 4Г, акустика, все дела, все медное. Также сабовое звено Machete Lite S, который будет также питаться от данного усилителя. Плюс сюда добавляем короб на 160 трубе. Цена данной сборочки будет 44 тысячи рублей. Также при покупке этого комплекта монтаж будет со скидкой 50%.